Дорогие друзья, всех приветствую. Ну что, давайте сделаем наше гадание. Так, Мия, не трогай. И посмотрим, что стучит, гремит, на пороге стоит. Ложись давай, ложись. У нас сегодня есть компаньон. Выгонять мы ее не будем. Ложись, сладкая, давай. Так выросло, что мне пол стола занимает. Но животных я люблю больше, чем расклады, так что не обижайтесь. Итак, будем выкручиваться. Что у вас стучит? Что у вас гремит? Что на пороге стоит? Что двери откроет? И что сердце успокоит? Ну что, давайте начинать. Что стучит? Стучит первосвященник. Ну, это старший аркан. Стучит что-то важное в вашу жизнь идет. Важно это может быть либо мужчина, который старше вас, но который принесет очень много ценных знаний в вашу жизнь. А также это может быть карта брака. То есть для кого-то здесь стучит именно в двери брак. Да, то есть будут отношения узаконены, либо повстречаете будущего мужа. Для кого-то здесь стучит именно какой-то авторитетный человек, который принесет вам полезные знания в вашу жизнь. Мы сейчас ее уточним, эту карту, как больше всего она проиграется. Что же стучит нам по первосвященнику? Луна, мир, ничего себе, одни старшие. Ох, ё-моё, что-то важное грядет в вашу жизнь, потому что, видите, одни старшие арканы. Завершается какой-то период. Я сейчас вот уже, как говорится, в купе вот это все. Здесь нам показывает ситуацию прохождения какого-то важного жизненного урока. Идет освобождение, перерождение, обнуление, начинается новый жизненный цикл. Вы прошли какой-то очень важный жизненный урок. Вы сдали экзамен, я бы так сказала. Вот. И этот период вашей жизни был связан с чем-то очень таким мутным, непонятным, с чем-то очень сложным. Кто-то переживал какие-то очень трудные времена в своей жизни. Но для вас это было испытание. Это было испытание свыше, оно было нелегким абсолютно. И это подходит к концу. Я так понимаю, что здесь ангел вам трубит и объявляет о том, что вы справились. Вы молодец. Вы прошли через темные времена. Для вас это был огромный опыт и учеба. Вы сдали этот экзамен, поэтому здесь первосвященник больше идет про ваш духовный рост. Хорошо. А что гремит еще? Что гремит? Императрица идет. Гремит статус вам. Статус жены, статус матери, статус полноценной, наполненной личности. То есть женщина, которая, ну не обязательно женщина, но императрица, здесь в основном девочки будут смотреть, это статус ваш жизненный, когда вы забираетесь на самую вершину. Понимаете? Это проявление личности уже на высшем уровне. Потому что в себе сочетает все. Этот статус. Давайте посмотрим. Ну, для кого-то может проиграться именно на бытовом уровне брак, действительно. То есть нам могут показывать, что здесь может быть брак, семья, где-то рождение. На более духовном уровне, конечно, здесь может нам указывать именно на рост личности, на перевоплощение, перерождение. То есть вы как будто бы становитесь новой значимой личностью. Начинается период в вашей жизни, новая эпоха, новый цикл, где вы уже на более высоком уровне находитесь. Здесь удача поворачивается к вам спиной. Колесо фортуны – это судьбоносная карта. Также это колесо удачи и колесо судьбы. Здесь судьба меняется именно в ту сторону, которую вы хотели, по тузу жезлов, так, как вы хотели. Вы идете к тому именно, к тому пути, который себе, может быть, намечали ранее, желали ранее, понимаете? Здесь вы движетесь в сторону развития, направления. Вот две тройки нам говорят. Это расширение, развитие, направление, это улучшение своей жизни. Поэтому однозначно здесь не в минус идет, не в упадок, а наоборот в рост у вас.
стучит, гремит. Что на пороге у вас стоит? Ух ты, 9 чаш. Ну, здесь сразу нам показывают счастливого человека. Человек, который наслаждается. Наслаждается, вокруг него бриллианты, он в эйфории, он в радости, он в восхищении, он наполнен эмоциями, да, то есть его эмоции просто переполняют. Так, давайте посмотрим 9 чаш. Радостные известия, радостные события начнут вас окружать, потому что у вас начинается новый цикл. Хорошо. Баланс приходит в вашу жизнь. Наконец-то здесь выравнивается все. Выравнивается здесь благодаря каким-то правильным шагам, правильному взвешиванию ситуации. Вы наконец-то выходите на такую волну радости, волну счастья, хочется сказать. Вы обретаете то, что вам не хватало. По 6 Земли это баланс ресурсов. Вот каких ресурсов вам не хватало, вы это обретаете. Но судя по 9 чаш, вам не хватало эмоций, наполнения эмоционального, счастья. Вот, пожалуйста, вам это идет. Хорошо, а что двери откроют? Давайте посмотрим. Что двери откроют? Что ваши двери откроют? Император. Ха. Ну, смотрите, кто в браке, мои дорогие, здесь может быть действительно беременность. Туз жезлов нам еще может говорить про зачатие. Кто-то, наоборот, в брак вступает. Двери откроет мужчина, выпадает. Он сделает вас своей женщиной. Если он уже в вашей жизни есть мужчина, и вы его женщина, то здесь вы начинаете совместный благостный путь. Вот, император двери открывает. Мужчина, который будет брать ответственность за вашу жизнь. Который будет нести эту ответственность. Эта пара выходит, император и императрица. И смотрите, сколько старших арканов. Это говорит о важности начинающегося периода вашей жизни. Понимаете? Старшие арканы, они более глубоко влияют на нашу жизнь. Младшие, они больше про нашу бытовую жизнь. А старшие, они больше про нашу личность, про изменение нашей личности, про изменения в нашей жизни. Здесь двери открывает вам мужчина. Мужчина может быть у кого-то издалека. Здесь может быть предложение руки и сердца. По 6 воздуха здесь может мужчина приплыть к вам с других берегов, у кого-то с расстояния, а у кого-то просто здесь встреча судьбоносная идет. Личная жизнь налаживается, понимаете? Если вы уже в отношениях, то пажик Пентакли – это ребенок. То есть здесь следующий новый этап в вашей жизни – это беременность и рождение ребенка. Хорошо. Сердце успокоит. Что сердце успокоит? Колесница. Какая прекрасная карта. Карта достигаторства, карта достижений, карта счастья. Я подвину, вам не видно здесь, скорее всего. Потому что у нас тут роскошная леди разлеглась на весь стол. Вот, теперь видно. Колесничий. Колесница нам показывает, что сердце ваше успокоит. Успокоится тем, что начнет происходить в вашей жизни. Это достижение поставленных целей, которые, возможно, были поставлены ранее. Понимаете? Наконец-то открываются двери перед вами. Нужные двери. Выбирается нужный путь. Правильно настраивается маршрут. Навигатор работает как надо. И вот эта колесница вас повезет именно туда, куда вам надо. К достижению своих каких-то целей. Вот этим ваше сердце успокоится. Вы поймете, что все, что до этого происходило в вашей жизни, что это было трудно, это были для вас смутные времена, тяжелые, но пройдя их, вы получаете заслуженное счастье, заслуженную радость, заслуженную любовь, заслуженные отношения. То, к чему вы стремились. Ваш путь был нелегкий, через большие, огромные препятствия, но тем не менее ваша колесница прорвалась. Она прорвалась и достигла цели. Впереди еще будет много других целей, и мы будем их достигать. И у каждого из вас свои цели, понимаете? У кого-то были цели действительно выйти замуж, создать семью. У кого-то переехать с семьей, у кого-то родить ребенка. Но какие бы вы цели себе не ставили, вот эта карта указывает нам на полное счастье, когда человек счастлив от того, что в его жизни происходит. Он наконец-то начинает получать то, в чем у него был дефицит.
Видите, и одни старшие арканы, это вот прям очень значимый период в вашей жизни начинается. И когда у нас здесь вышел 20-й аркан суд, нам показывал, что ангел вас призывает, высшие силы ваше внимание обращают, что все, дальше ты задышишь другим воздухом. Дальше твоя жизнь заиграет новыми красками. Для кого-то будет актуально при таком раскладе, наоборот, избавление от деструктивных отношений. Кто-то, наоборот, может развестись. Но если здесь у кого-то речь идет все-таки избавление от отношений, от императора, от мужа, там, от брака, то это почему тоже будет считаться счастьем? Это будет именно в том случае, когда мы избавляемся от деструктивных отношений. Если вы несчастливы в отношениях, если у вас там абьюз, нету вот этого, да, вы за это больше не хотите держаться, вот и темные времена ваши были связаны именно с этими отношениями, то здесь именно идет спасение в избавлении от этих отношений, понимаете? Но все-таки это, как знаете, такая более индивидуальная трактовка. У многих, наоборот, двери открывает мужчина, наоборот идет здесь, как в первом варианте я вам сказала, да, то есть мы обретаем счастье долгожданное. Мы получаем, восполняем свои дефициты, которые у нас были. Вот такой у нас получился расклад. Я вас всех благодарю. Пишите свое мнение. Желаю вам всем вашего заслуженного счастья. Желаю каждому получить то, что он хочет, то, что он желает. Самое главное, чтобы то, что вы желаете, не наносило вред другим. Ну и вам в первую очередь. Все, я вас всех благодарю. До скорых встреч.